Я вас приветствую, мои дорогие друзья! По многочисленным просьбам, сегодня я расскажу вам про пайку твердыми припоями. Расскажу, какие виды твердых припоев бывают, какие металлы можно ими спаивать между собой, и расскажу о технике пайки. В этом видео я буду отталкиваться исключительно из своего опыта и навыков пайки. Все твердые припои можно разделить на 4 основные группы. Медно-фосфорные припои, серебряные припои, латунные припои и припои по алюминию. Я пользуюсь в своей мастерской припоями швейцарскими Касталин. Припои отличного качества, но весьма дорогие. Ну а теперь о каждом по порядку. Медно-фосфорный припой Касталин RB5247. Аналог знаменитого припоя P14. Предназначен для пайки меди, латуни и бронзы. Разработан специально для формирования соединений низкой стоимости. Обладает хорошими капиллярными свойствами. Представляет из себя пруток серого цвета, в моем случае диаметром 2 мм. Диаметры бывают разные, и форм-факторы прутков тоже бывают разными. В составе этого припоя меди 90%, фосфора 6% и олова 4%. Фосфор в этом припое позволяет снизить температуру его плавления, а олово добавляет текучести. Температура плавления конкретно вот этого припоя 640-680 градусов Цельсия. Можно справиться обыкновенными инжекционными горелками. В моем случае этот припой не офлюсованный. Есть и офлюсованные прутки. Без флюса он способен без проблем спаивать между собой медь с медью. Но латунь и бронза уже без активного флюса спаять не получится. В своей мастерской я использую два флюса. Тетраборат натрия или в простонародье обыкновенная бура и флюс активный ПВ-209. Я выбираю, конечно, флюс ПВ-209. Объясню сейчас почему. Бура отлично справляется со своей задачей, но после нее остается стекловидный нагар, который очень трудно удаляется. Либо кислым раствором, либо корщеткой. Что меня не устраивает. А вот флюс ПВ-209, он более деликатный и активный, очищает большое количество металлов от окислов, прекрасно работает с нержавейкой, и что самое главное, он отлично смывается водой. Представляет из себя порошок белого цвета, его можно также развести в воде и наносить кисточкой в зону пайки. Я выбираю ПВ-209. Расходники, точнее ссылки на расходники в этом видео я оставлю в описании под видео, кому интересно. При пайке мелких заготовок, скажем так, при ювелирной пайке, настоятельно рекомендую обзавестись вот таким теплоизолирующим столиком. В моем случае это фрагмент от газобетонного блока, взятого на стройке. Прекрасный теплоизолятор. Для чего он нужен? Он необходим для того, чтобы температура с нагретой заготовки не переходила на поверхность, на которой лежит эта заготовка. Это критично важно, если вы используете вот такие слабомощные горелки, температуры и производительности которой с трудом хватает, чтобы разогреть саму заготовку. А если вы же заготовку будете разогревать на стальном листе, то будете ее греть до посинения, и припой так и не расплавится. Это не проблема для кислородных горелок. Там и производительности, и температуры с головой хватает для произведения пайки хоть где, хоть на чугунной плите. Еще один очень важный момент. Любой твердый припой, мягкий припой, без разницы, он плавится на поверхности разогретой заготовки. То есть, сначала разогревается заготовка до необходимой температуры, и только тогда вносится припой. И он плавится на поверхности разогретой заготовки, никак иначе, и не в пламени горелки. Если же вы будете греть его в пламени горелки, то просто в большинстве случаев либо отваливается шарик и катается по поверхности заготовки, либо просто сам припой примерзает к самой заготовке. То есть сначала нужно разогреть до необходимой температуры заготовку. Итак, медная пластинка. Работаем без всяких флюсов, чисто припоем. Разогреваем. Прекрасно смачивает поверхность без всякого флюса. Просто отлично. Ну а теперь попробуем латунную пластинку без флюса, чтобы вам показать, что растекается уже совсем по-другому. Ну вот, как мы можем видеть, без активного флюса сам припой растекаться на латуни просто не хочет. Он скатывается вот в такие катухи. Это не есть хорошо. А сейчас попробуем, как это происходит
с активным флюсом. Методика нанесения флюса примитивно простая. Разогреваем сам пруточек немножко, макаем его горячей частью в сам флюс и вносим в зону пайки. Совсем другое дело. Как только поверхность зачищается от окислов, припой моментально растекает по латуни. Ну а теперь я хочу вам продемонстрировать, почему этот припой не применяется по стальным поверхностям. В общем, тоже буду использовать флюс и попробуем разогреть стальную пластинку. Как мы можем видеть, припой растекся, но это еще не показатель. Теперь просто-напросто попробуем деформировать эту пластинку и посмотрим, что из этого получится. Вот почему этот припой не применяется по стали. Он хрупкий, он очень хрупкий. Вот смотрите. Я с легкостью оторвал фрагмент. Раз уж сказано в инструкции медь, латунь и бронза, значит медь, латунь и бронза. И в качестве демонстрации спаяем между собой две медные трубки медно-фосфорным припоем. Разогреваем, наносим припой. С медью работает этот припой просто великолепно. Трубка остыла. Можете видеть, какой шовчик. В своей мастерской я этот припой часто использую для пайки латуни, потому как делаю бензиновые горелки, они у меня все латунные. Так вот, при помощи активного флюса и этого припоя пайка получается великолепная. Продемонстрирую. Даже обыкновенной инжекционной горелкой такие мелкие детали паять просто без проблем. Но, конечно, если заготовка объемная, то температуры этой горелки просто не хватит. Точнее, не температура, производительности. Чтобы продемонстрировать, насколько текучий припой, я распилил заготовку вдоль на две части. Я не знаю, видно вам на камеру или нет, но он проник даже в плотное соединение между двумя трубками. Вот этот тоненький мостик, он тоже заполнен припоем. Самый дорогой вид припоев — это припои с содержанием серебра. В моем случае это Косталин Экобрас 38230F с 30% содержанием серебра. Это 2-мм пруток, офлюсованный. То есть флюс для этого припоя не требуется, он уже нанесен на поверхность самого прутка. Паять этими припоями можно медь, латунь, бронзу, сталь, нержавейка. Предназначен для ответственных конструкций. Дело все в том, что этот припой сам по себе очень пластичен. То есть, если у вас идет какая-то труба с высоким давлением, то есть, если она расширяется либо деформируется, и припой сам тоже деформируется без всяких трещин. Отличные припои. Я бы пользовался такими постоянно, но только что один недостаток, он очень дорого стоит. Паять им может даже ребенок, он прощает очень много ошибок, стоит только разогреть заготовку, нанести немножко этого припоя, и он сам растекается по всему месту, где происходит пайка, без проблем. Вот, в составе этого припоя у нас 36% меди, 2% олова, 32% цинка и 30% серебра. Серебра может быть как больше, так и меньше. Чем больше серебра, тем сам припой пластичней. И текучесть у него больше. Температура его плавления 650-755 градусов Цельсия, то есть чуть-чуть побольше, чем у медно-фосфорного припоя. Мне, конечно, очень жалко его использовать для демонстрации, я его берегу, но чего не сделаешь для зрителя, чтобы он воочию увидел, что такое качественный припой. В общем, медь, латунь, сталь и нержавейка.
Да, температуры уже этой газовой горелки не особо сильно хватает. Но так или иначе. Медь. Давайте посмотрим, насколько он пластичен. Да, очень мягкий припой. Прям очень мягкий. Латунь. Видите, насколько он пластичен? Сталь. Очень мягенький. Ну и нержавейка. Растекается, конечно, он великолепно. Была бы еще немножко побольше температура. Да, очень мягкий припой. Ну вот так. Теперь спаяю между собой две медные трубки с серебросодержащим припоем. Как вы можете видеть, что я только коснулся, и он сразу же растекся по всей окружности этой трубки. То есть он очень текучий. Но трубку нужно разогревать до малинового цвета. При более близком рассмотрении видим идеальный шовчик. Великолепный припой. Вопросов нет. Латунные припои применяются там, где необходимо самое прочное соединение. Прочность соединения таких припоев сопоставима со сваркой. Но это уже тугоплавкие припои. Температура плавления его 870-895 градусов Цельсия, а заготовку нужно прогревать еще больше. В моем случае это Касталин Brass Flame 18XFC. Представляет из себя 2-мм офлюсованный пруток. Внутри сам припой латунный, а снаружи офлюсовка. Офлюсовка по свойствам похожа на ту же самую буру. Где применять этот припой? Этот припой применяется при пайке стальных труб, легированных сталей, также чугунов и тугоплавких медных сплавов. Конкретно в этом припое 57% меди, 41,7% цинка и 1% серебра. Припой очень хорошо растекается, но дело все в том, что обыкновенными газовыми горелками и даже МАП-газами его уже просто не взять. Нужна уже кислородная либо водородная горелка. Для того, чтобы показать вам всю прелесть латунной пайки, специально для видео я собрал небольшой газовый пост. Собрал этот пост из того, что удалось мне раздобыть. Это 5-литровый баллон с пропаном и медицинский 2-литровый баллон с кислородом. Поставил редуктор на пропан, поставил редуктор на кислород. У меня в мастерской давно уже лежали и ждали своего времени два огнепреградительных клапана. Это по газу, это по кислороду. Ну а горелка соединяется при помощи вот таких быстроразъемных соединений. Это очень удобно. Быстрая замена горелок. В качестве горелки я буду использовать Donmet Micro 284. Она позиционируется как ювелирная горелка. Она очень такая маленькая и приятная. Здесь внутри имеется центральное отверстие побольшего диаметра и 6 вспомогательных. Факел здесь, конечно, мне очень нравится. На шланг пропановый и кислородный соединил на хомуты вот такие штуцеры для быстроразъемного соединения, чтобы можно было быстро менять горелки. Попробуем залудить стальную пластинку.
лудится прям отлично. Полноценная латунная пайка. Давайте попробуем две пластинки спаять стык в стык. Ну и попробуем их разорвать. Ну, спаялось, насколько прочно. Давайте попробуем сломать. Ну, сломалось. Попробую увеличить площадь соединения. Хочу попробовать припаять гвоздь к стальной пластинке и попробовать его отодрать. Где нагрев, туда и течет припой. Как прям в учебниках писали. Припой течет ровно туда, где жарче. Так и есть. Растекается так и хорошо. Просто великолепно течет. Ну, температуры достаточно. Ну, что ты нам покажешь, милый друг? Так. Ну, вот это уже совсем другое, блин, дело. Вот это уже прочность, прям прочность. Да хрена с два, гвоздь оторвался. Оправданно. Ну и последний вид припоев — это припои по алюминию. В данном случае это Косталин 192 ФБК. Температура плавления у него 380-420 градусов Цельсия. И здесь 5 прутков по 500 мм диаметром 2 мм. В составе этого припоя 97% цинка и 2% алюминия. 1% это какие-то сопутствующие присадки. Я и не знаю толком, характеристики производитель так и не написал. Но в своей мастерской я предпочитаю пользоваться китайским припоем. По большому счету это аналог этого Косталина. Здесь его в бухте 3 метра. И меня он чем устраивает больше? Здесь припоя больше, флюса меньше, он тает меньше. А припой Косталин, сейчас если удастся показать, здесь трубочка очень тоненькая, а флюса наоборот больше. То есть мы его вносим в зону пайки, и он прям расходуется на глазах. Китайский заметно меньше. По прочностным характеристикам, на взгляд, во время работы, что этим припоем паяется отлично алюминий, что этим припоем паяется отлично алюминий. То есть разницы особо сильно никакой я не увидел. Может быть, она прочностная разница есть, но она, во всяком случае, у меня в работе замечена не было. Да, и еще что хочется сказать. Этим припоем получится паять далеко не у каждого. То есть здесь нужен навык. Объясняю почему. Температура плавления этого припоя приближается к температуре плавления самого алюминия. И для того, чтобы ловить эту границу, нужно просто на уровне чутья понимать, когда начинает плавиться сам припой и когда начинает плавиться сама заготовка. То есть, пока не попробуешь, не поймешь. И объяснить никак не объяснишь. В общем, сфера применения этого припоя в основном ремонтные работы. Автомобильные радиаторы,
у холодильщиков сейчас встречается так, что теплообменник алюминиевый, а патрубок от самого компрессора медный. То есть соединение медь и алюминия я сейчас покажу в дальнейшем. Методика пайки такими припоями, я рассказывал о ней в одном из своих видеороликов на канале. Кому интересно, посмотрите. Но повторюсь здесь вкратце. Как ловить правильно температуру? Мы горелкой разогреваем трубку и шоркаем в этот момент самим припоем. Как только он начинает прилипать к шву, все, мы пламя горелки постепенно срываем. То есть мы не поднимаем температуру самой трубки. Если же мы будем на одном месте держать пламя, мы просто расплавим сам алюминий. Значит, с левой стороны я попробую запаять кастолином, а с правой стороны китайским припоем. Они по обе стороны, чтобы было вот как бы честные условия. Здесь прохладный мостик, а здесь будет горячо и здесь будет горячо. В общем, попытаемся, не всегда получается. Начинает схватываться, но еще рано. Что-то ты как-то неохотно затекаешь, и все мимо шва, блин. И главное, что таешь на глазах. О, вроде пошел. О, вроде запаял. Вроде запаял, но... Да нет, и внутрь ничего не протекло. Так, правая сторона. Давайте попробуем китайским припоем. Ну вот, и китайский получилось запаять. А внутрь ничего не попало тоже. Даем остывать. Трубка остыла и немножко обработал ее корщеткой. Со стороны, где узкий край, здесь была пайка произведена припоем кастолин. Мы можем видеть, что флюса здесь было большое количество. С правой стороны пайка китайским припоем. Что здесь дырки нет, что здесь дырки нет. А здесь вот у меня еще получилась сопля, я ее просто не заметил. Надо было сразу металлической щеткой сорвать. Ну вот так. Теперь спаяем алюминий и медь. Ну, это то же самое, что в основном сейчас делают холодильщики на дешевых холодильниках. То есть, я как уже повторяюсь, теплообменники там есть алюминиевые, а сами патрубки медные. Но здесь техника немножко другая. Медь более энергоемкая, то есть мы разогреваем от меди, а не от алюминия. И вот как только от меди начинается разогрев алюминия, вот в этом промежутке мы и производим пайку. Попытаюсь показать. Греем ни в коем случае не алюминием, греем медь. Насколько сильно отводит тепло. Вот, пошла. Есть, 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 есть. Готово. Сейчас чуть подостынет. Где у меня второй пассатижи? Вот. Ну вот, я пластинки остудил. Пайка произведена. Давайте посмотрим, насколько глубоко она уходит под медь.
Попробуем разорвать это соединение. Вот так. Ну вот, лужение происходит. И если бы это была трубка в трубке, то соединение было бы отличное и герметичное. Но не нужно забывать, что это гальваническая пара. И долговечность этого соединения абсолютно небольшая. Рано или поздно она корродирует. Потому что вот здесь вот на данный момент это цинк и медь. Это уже батарейка. Вот. Но такая пайка вполне себе осуществима. Правда, ненадолго. По великой случайности у меня есть алюминиевая трубка с раструбом и медная трубка, практически подходящие друг к другу. Что позволяет мне наглядно вам показать соединение типа медь-алюминий. Ну вот, удалось. После остывания видим вот такое соединение. Медь и алюминий. Ну, по законам химии, конечно, это соединение ненадолго. И в завершении спаяем между собой алюминий к алюминию. Пластинка и трубка. Это может в жизни пригодиться при ремонте, ну, к примеру, алюминиевой лодки, либо велосипедной рамы из алюминия. Все то же самое, прогреваем заготовку и наносим припой. С чистым алюминием работать, конечно, одно удовольствие. Шов, можно сказать, безупречный. Вода стоит в стаканчике. Все герметично. Итак, мои дорогие друзья, все, что я знал, я вам рассказал. Все, что умел, я вам показал. Для начинающих, тех, кто ни разу в жизни не работал твердыми припоями, могу сказать следующее. Знайте два основных правила. Первое. Применяйте припой для того материала, для которого он предназначен. И второе. Припой тает только на поверхности разогретой заготовки. То есть разогревайте заготовку до нужной температуры, и пайка у вас получится с первого раза, даже если вы никогда этим не занимались. Ну а на сегодня у меня все. Всем, кому видео было полезно, не забываем ставить палец вверх. Всем пока!